Початку року в області зареєстровано понад 5,5 тисячі кримінальних правопорушень. Це на 16% більше ніж у минулому році. На 70% побільшало тяжких та особливо тяжких злочинів. На третину зросла кількість навмисних убивств. Я не можу повлияти на статистику і на кожного чоловіка, який катори на такий на путь, ми можемо констатувати сам факт. количественные, сколько совершено тех или иных видов преступлений, не укрывать эти преступления и сосредоточиться активно на работе, связанной с раскрытием тяжких и особо тяжких преступлений. А я хочу сказать их рост аж на 70%. То есть это довольно ну, большая цифра, и подразделения наши должны настолько Ефективно організувати роботу, щоб у нас був конічний результат. Олег Бих розповів про нове системне забезпечення керування нарядами міліції. Такі уже дії у Київській, Львівській та Одеських областях, і дозволяє реєструвати всі повідомлення про злочини, які відбуваються на території, контролювати наряди міліції, реєструвати всі дії. Слідчі оперативних груп, які розкривають злочини по горячих слідах. По суті, це кол-центр, які облаштують в актовій залі областного управління міліції. Вот эта система состоит из двух уровней. Первый уровень это областной уровень, о котором я сказал, это колл-центр, колл-центр 102, тут же диспетчерский центр, И второй уровень, это районный уровень. Там то, это те силы и средства, которые задействованы непосредственно при охране общественного порядка и раскрытии преступлений на местах. Это довольно большой, очень серьезный блок вопросов. Безусловно, он стоит колоссальных средств, но нам значительно повезло, потому что если город Киев, допустим, Львов, Одесса вложили действительно огромные средства, мы сегодня уже имея весь этот опыт, мы настолько минимизировали это все, настолько у нас будут незначительные затраты на фоне а, тех крупных областей, которые это все сделали, что нам сегодня по сути уже гораздо проще и быстрее все это внедрить. На пресс-конференции Лойбех представил журналистам новопризначенных заступников, выконывающих обязанности заступника начальника ОМВС, начальника криминальной милиции Виктора Ремского, та заступника начальника ОМВС Руслана Бирюкова.